Приключения компаса и будильника. Впервые на арене. Мам! Да, Дима? Мам, а в цирке клоуны будут? Конечно, будут. Мам, а дрессировщики? И дрессировщики, Мам, а фокусники? и фокусники. Здорово! Мы так хотим посмотреть! Кто это мы? Ну, я, компас, будильник. Нет, Дим. Игрушки оставишь в машине, чтобы не потерялись. Ну, мам, они не потеряются. Честное слово, я прослежу. Ну хорошо, но только под твою ответственность. Мамочка, спасибо. А кто такой фокусник? Не фокусник, а фокусник. Это артист цирка, который показывает фокусы. Понял? Не, ничего не понял. Ну, в цирке поймешь. Приехали. Бери своих зайцев и идем. Почему зайцев? Потому что они у тебя безбилетные. А безбилетных пассажиров принято называть зайцами. Сидите пока здесь, а мы с мамой сходим за программкой. Ну вот будильник. Это и есть цирк. Ой, ну и что тут интересного? Сидеть и смотреть на большой красный круг? Этот большой красный круг называется ареной. На ней выступают артисты. Пока я не вижу никаких артистов. Или они такие маленькие? Так ведь представление еще не началось. А маленький – это, по-моему, кто-то стоящий рядом со мной. Никого. Или он совсем маленький? Да о тебе я. А? Маленький. Никакой я не маленький. А сам какой? Осторожнее. Ой-ой-ой! Ой! Ай! Ой! Ай! О, смотрите на него, впервые на арене. Ничего не скажешь! Мягкое приземление! Вот это да! Отсюда все красивее! Внимание! Артисты! Все сюда! А чего это только артисты? А я? Сейчас. Так, через 10 минут начинаем. Ух ты! Нечего метаться, все по местам. Ой, и ой. уйдите, наконец, все от кулис. Эть. Ой! Эть. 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 Ой! Я его по всему цирку ищу, а он от ботинок убегает. Ботинки. А что это? Это сундук фокусника. Вау! А это? Не трогай! Ой! Ух ты! А это? Волшебная палочка. Я тоже такую хочу! Она исполняет желания. Насчет желаний пока не знаю, но такую палочку можно сделать и самому. Для изготовления волшебной палочки нам понадобится толстая черная бумага, белая бумага, карандаш и клей. Вырежем из черной бумаги прямоугольник размером 30 на 10 сантиметров. Обернем прямоугольник вокруг карандаша и склеим в трубочку. Когда клей высохнет, вытащим карандаш. Затем вырежем из белой бумаги длинную полоску и обернем ею трубочку по спирали, приклеив края. Ну как, похоже? Здорово! А
ею можно делать чудеса. Чудеса, наверное, нет. А вот фокусы... Фокусы? Ею можно делать фокусы? Фокусы не делают, их показывают. А волшебная палочка – это один из множества инструментов фокусника. Да ну, палочка-махалочка. Какой с ней может быть фокус? Ты недооцениваешь ее возможностей. Если в волшебную палочку воткнуть булавочку, то можно показать очень интересный фокус. Надо зажать булавку между пальцами, так, чтобы никто ее не видел. Получается, что рука разжата, а палочка не падает. Потом незаметно вытащи булавку и покажи палочку зрителям. Если все сделать аккуратно и правильно, никто не разгадает секрета твоего фокуса. Палочка-махалочка, булавочка. Эх, вот бы настоящего волшебства! Да, был бы я волшебником, перенес бы нас сейчас на наше место. А то Зима увидит, что нас нет, расстроится. Будильник. Ну где мог запропаститься этот непоседа? О нет, только не это. Ух ты! Нет, в этом цирке все очень здорово! Я бы тут жил! По всему коридору сплошные игрушки и развлечения! Это еще что? Посмотрим. Эх. Ой. Ой, ой. Ой-ой-ой. Мамочка, компас! Спаси! Объясни, что случилось? Я туда. Дуделка, музыка, мешок, а там... И что там? Мешок живой, кажется. А где мешок? Исчез? Хозяин забрал. Кстати, насчет исчезнуть, так это тоже фокус. Смотри. Для подготовки фокуса нам понадобится толстый, но гибкий журнал, пластиковый пакет, клей, наша волшебная палочка. Намажем клеем верхние края пластикового пакета, прижмем пакет к одной странице, закроем журнал, прижав страницы, оставим сохнуть. Теперь сам фокус. Свернем из журнала воронку, опустим кончик волшебной палочки между страниц с вклеенным пакетом. Сделаем палочкой круговое движение, чтобы пакет раскрылся. В пакет нужно налить полстакана воды, но не спеши наливать все сразу. Если сначала налить чуть-чуть, потом еще немножечко и долить совсем капельку, зрителям будет казаться, что ты влил в журнал очень много воды. А теперь на глазах у изумленной публики развернем журнал так, чтобы пакет с водой не был им виден. Держи его вертикально за верхние углы. Теперь можно его аккуратно закрыть и отставить в сторону так, чтобы вода не вылилась. А в чем секрет? Ну скажи, в чем? Она исчезла в журнале. И что? И больше не появилась. Почему? Потому что она исчезла. Где? В журнале. В каком? В бумажном. А бумага? Что бумага? Бумага осталась? Конечно. Зачем ей исчезать? Тогда почему исчезла вода? Ну это же фокус. Ничего не понимаю. Похоже, ты перегулял. Пора нам как-то добираться на наши места. Думаешь, получится? Спокойствие. Внимание! Ключ на старт. Пли! Кто выстрелил серпантин? Кто трогал пушку? Зрители приглашаются в зрительный зал. Представление начинается! Успели. Ага. И представление посмотрим. Впервые на манеже фокусник Исчезайкин. Ух ты! Кричайте! Какой такой еще Зайкин? Фокусник. Смотри, у него наша волшебная палочка. Ну, Зайкин, ну, мастер. Это все наша палочка.
Да нет же, ты вылетаешь, когда я дудю. Ой, или дужу. В общем, когда надо, тогда и начинаешь вылетать.